Да, ребята, я здесь как бы проблемы я не вижу. Коробка робот. Давайте сначала вот так. Kia Ceed GDI 1,6 литра. Коробка трансмиссионная. Модель коробка D7 UF1. UF1. Так. Жалоба при разгоне, когда разгоняешь, посторонний звук, шуршит, гремит и так далее. Я здесь ничего криминала не вижу. Актуатор, который отвечает четный ряд передач, вот, вилка срабатывает. Актуатор А, это у нас 4, 2 и 6. Актуатор Б, тоже вилка все срабатывает. Это у нас отвечает нечетные. 1, 3, 5, 7. Так, выжимной подшипник все четкое. Никакого постороннего, никакого я не чувствую. Нормально, все плавное. Ну, в общем, короче, они рабочие. Здесь нет. Давайте дальше. Двойное сцепление я только что проверил. Выжим, зажим. Все срабатывает. Актуатор сейчас у меня настроен. Актуатор А отвечает четные ряд передач. 4, 2 и 6. Давайте продемонстрируем. Так, начинаем. Посмотрим. Вот она. Сейчас за ухо. Пошла наверх. Вот, верхний. Все. Вот он. Все, сейчас опускаю. Все, появился зазор. Вот так, как-то так. Так что здесь я двойное сцепление, я не вижу кардинала. Она полный объем рабочий. Значит, ребята, у нас что еще осталось? Еще маховик. Сейчас я попрошу ребят, пусть они снимают маховик. Там же маховик Денфора, скорее Денфор, ну, когда чрезмерный люфт, тоже как бы создает звук. Да, ребят. Все. Давайте мы снимаем маховик и дальше продолжим видео. Хорошо? Ладненько, тогда пока. Kia Ceed GDI 1,6 литр. Коробка робот.